Если вы ищете рецепт самого ленивого, но при этом безумно вкусного и сытного ужина, вы его нашли. Сегодня готовим французский киш, который просто тает во рту. Это быстрее, чем кажется, и вкуснее, чем в любом ресторане. Для основы превращаем муку и ледяное сливочное масло в крошку, добавляем яйца, пару ложек воды и быстро собираем в шар. Пока тесто отдыхает в холоде, готовим начинку. Нарезаем курочку, грибы с луком и обжариваем все до золотистости. А теперь секрет того самого хруста. Нам нужно предварительно подпечь основу с грузом. А пока она в духовке, смешиваем заливку. Для нее нам нужны яйца, сливки и тертый сыр. Выкладываем начинку в форму, заливаем сливочной смесью. Полчаса в духовке и ваш идеальный семейный ужин готов. Он получается безумно нежным, ароматным, с хрустящим тестом и тающей во рту начинкой. Попробуйте!